Ну что, ребятишки, очередное видео. Хочу снять крышку клапанов, снять распредвал. Распредвал чуть-чуть стучит. Хочу посмотреть, поменять там бы. У меня есть новый распредвал. Сейчас покажу. Вот. Новая постель и новые 2 штуки распредвала от классики. Еще сабдеповские. На машине стоит распредвал Нивовский. Сейчас я сниму и покажу, чем он отличается от вот этих распредвалов, да, классических. Я думаю его всунуть в эту постель в новую. Посмотрим. Сейчас проверим, разберем, и я покажу, как он стучит. Как определить, что он стучит, да. И тут вот у меня еще один есть. Это бэушный распредвал. Это родной с машины, но он хороший. Но не стучит ничего. И тут у меня еще есть новые сабдеповские. Вот так, да? Вот новые сабдеповские рокера, да. Вот я хочу их поставить. Новенькие нольцы. 8 штук. Ну все, потихонечку сейчас я откручиваю все. И в процессе будем показывать. Ну все, поехали. Все, я все открутил. Сейчас будем крышку снимать. Клапанную. Сейчас снимаем крышку клапана. Вот такая крышечка. Чуть-чуть тут есть такие неудобства. Так. Все, крышка снятая, да? Что тут у нас такое, да? Да. Вот такой у нас распредвальчик, да? Так, вот это все есть. Это так все есть. Ну, сейчас мы снимем новые рокера, поставим. Цепь натянутая, все натянутое. Сейчас надо опустить цепь и откручиваем все полностью. Все, сейчас я сниму и дальше покажу видео. Да. Сейчас ослабляем цепь, откручиваем звезду, снимаем звезду, потом откручиваем гайки, снимаем распредвал. Ну все, поехали дальше. Вот мы все сняли, да. Все накрыть, все закрыть. Так, все, показываю, рассказываю. Все уже знают, для начинающих, чтобы ничего не регулировать, да, сразу поставить клапана, отрегулировать, чтобы не искать. Вот я поставил, да, вот верхнюю мертвую точку, видно, да, мертвую, вот, и на цепи наметил сразу, чтобы потом, если звезду я сниму, сразу этот, но я думаю, звезду не придется снимать, я ее так сюда скину. Сейчас вот я сейчас откручу, я уже гайку открутил, вернее болт. Сейчас я его так откручу. Вот так. Все. И звезду мы. Вот так. Все. Вот так звезду снимаем. И она нам мешать не будет. Дальше. Ну, чтобы цепь ослабить, вот этот болтик откручиваете. Вот он. Видно, да? Вот он. Его откручиваете. Здесь цепь. Монтировочка. Монтировочка где? Вот монтировочкой. Я надавил на чулок.
И затянул его здесь. Все. Ослабил цепь. И на этом я ее снял. И потом я ее легко и поставлю. Все, теперь откручиваем гайки и снимаем распредвал. Все. Дальше показываем. Все, вот так я распредвал снял. Вот так все блестит. Да. Вот так все. Две шпильки выкрутились. Сейчас надо будет, наверное, фиксаторами этими захерячить. Все, сейчас смотрим. Сейчас покажу, как стучит распредвал. Показываю распредвал. Вот он, распредвал снятый. Да. Вот так он стучит, да? Да. Он выключен, да? Как он стучит? Он не должен так стучать. Все. Вот за этого надо распредвал. Да? Надо менять его. Все. Сейчас поставим на новую постель и посмотрим. Все, вот старый распредвал я взял, да? Показал, что он, как он стучит. Сейчас я откручиваю полумесяц этот. Покажу, чем отличается распредвал. Вот он с Нивы, но он хорошо едет. Да, сейчас я его вытаскиваю. Да? Так, все. С Нивы. И показываю, чем Нивовский отличается от... Вот видите, вот здесь шестигранник один, шестигранник второй, да? Вот второй, два шестигранника. Это вот на шестигранниках, это Нивовские. Это Нивовские распредвалы, чтобы знали. На этих, сейчас покажу. Вот на этих, да, вот смотрите. Тут шестигранников нету, да? Да, вот смотрите. Что тут шестигранника нету. Это новые распредвалы советских времен еще. Вот еще. Да, вот видно, да? Что нету. Тут ничего. Ни тут, ни тут. Все, теперь я хочу поставить его здесь, в этот раз постель, и убедиться, что он стучать не будет. Ой. Да, посмотрим. Если будет стучать, тогда поставим уже другой. Так. О. Давайте проверим, да? Вот смотрите. Не стучит. Думаю, что должно быть все нормально, да? Слышно, что не стучит. Думаю, поставим на эту постель. Ну все, собираем. Потом я покажу все дальше. Будем ставить Нивовский. Так, ну все, дальше буду показывать по очереди. Так, давайте покажу, чем еще отличается распредвал с Нивы. Да, тоже отличается вот этими кулачками, да. Давайте вот так покажем. Вот так, да. Не знаю, вот так я покажу на свете чуть. Так и машина. Вот, шестигранниками вот этими отличается, да. Вот один шестигранник, вот он второй. Чем отличается Нивовский от простого. И еще я хочу замерить вот кулачки, да. Впускной и выпускной, да. Кажись, это выпускной у нас идет, да. Давайте посмотрим. Так. 36 идет. Вот второй идет, выпускной идет. Сейчас вот так, да. Вот замерил, да. Вот выпускной. Второй получается первый. И второй идет
на 37. Давайте покажу. Так. Давайте. Вот видно? На 1 миллиметр больше. Теперь берем простой классический, да? Классический. Замеряем классический, простой. Да? Идет 36, там чуть-чуть. И выпускной. Впускной и выпускной тут одинаковый, 36. Давайте покажем. Да? Вот так, тоже 36. Так что за это он чуть-чуть больше клапан, на 1 миллиметр клапан открывает распредвал с Нивы, да? Так что, кто понимает, чтобы вас не надурили, говорили, что это нивовский, это, ну, например, будете покупать себе вот такой, да, классический. Вот видите, здесь все круглое, тут нету. Бывает на классическом только с одной стороны квадратик. Должно быть 2 квадратика с 2 сторон. Вот как вот здесь, да? Вот это значит у нас распредвал с Нивы, да? Ну все. Сейчас мы будем его устанавливать и показывать все. Ну все, поехали. Так, вот старые я снял. Кулачки. Вот новые буду ставить. Да? Чем отличается? Здесь видно глубокие, да? Здесь они глубокие. Попробуй поставить вот эти, чтобы хорошо садилось. Все посмотрим. Да? Чем отличается, да? Не глубокие, не глубокие. Все, будем ставить вот эти сабдеповские. Распредвал я уже собрал. Да? Все уже не болтается, не шатается. Все крутится. Да. Прежде чем его... Ой, елки, чуть масло разъел, но ничего страшного. Сейчас вот так поставим. Вот я звездочку взял, смазал все вот эти пазы, коленвал смазал. И потом вот так звездочку поставил, да? Он должен легко-легко крутиться вот так, да? Вот так все. Ладно, так поставим сейчас сюда. Короче, вот так легко он должен крутиться. Потому что если его сразу закручивать, не прокручивать, он как заклинит и не будет у вас крутиться. Ну, он должен крутиться легонько. Вот от руки крутится, да? Вот. Новая постель. Все. Все это мы сейчас ставим на место. Все. И собираем потихонечку. И покажем потом. Ну все, поехали. Ну все. Эти рокера я поставил. Да, одеваются они очень просто. Вот так затягиваете назад пружинку. Одеваете и вот так вниз толкаете. И все. Все попало. Все. Все. Теперь одеваем распредвал. Так, наш распредвал. Попробую одной рукой. Опа. Вот так. Да. И одеваем наш раз. Давай. Не получается мне одеть. Сейчас, секундочку. Так, смотрим. Рокера новые стоят. Теперь надо опустить вот эти все гаечки. Видите? Да, видите, болтается. Чтобы все лежало нормально, чтобы все село и закрутилось нормально. Так что... Фу. Сейчас мы открутим все. И дальше будем потихоньку показывать. Ну что, собрал я, получается, распредвал, отрегулировал клапана. Давайте покажу.
Так, вот здесь, да, у нас стоит точечка. И сейчас вот так чуть-чуть надо. Вот так, да? Вот так. Сейчас покажу вам. Должна быть стоять, да? Вот она. Точка напротив этого. Смотрит на 4-й цилиндр. И рисочка вон смотрит на большую. Да. Все, раз, два, три, 4. Все, сейчас ставим крышку, клапан ее и собираем до кучи. И потом заведем, посмотрим, как будет работать. Ну все, собираем дальше. Так, все, вот так я дособрал. Вроде бы все стоит на месте. Давайте попробуем завести его. И я. Так, сейчас, секунду. Ой. Так. Нейтралка. Есть. Вот так, пробуем. Сейчас включаем зажигание. Да. Полтыка. Вот так она завелась. Да? Все, уже ничего не цикатит. Уже четенько работает. Давайте все поставим на место. Все, сейчас собираем до конца. Фух. Все собираем до конца и показываю полностью дальше. Вот так работает. Да? Все, ставим воздухом. Собираем до конца и покажем полностью, что у нас получилось. Все, мотор собранный. Все собрано, все стоит. Все этот. Ну, теперь можно заводить. Уже на полную, да? Поехали. Уже ничего не цукает. Все. Можно закрывать. Фух. На этом все собрано. Так что, кому понравился ремонт такой, подписываемся и ставим лайки.